Что-то долго наш москвич не открывает. Простите, заработался. Лосяш, а это что у тебя тут? А, это завтра расскажу. Сейчас всем спать. Мне вот не дает покоя этот ящик с опасными отходами. Как думаешь, что в нем? Ну, может, там какие-то пробирки. Лосяш все-таки ученый. Вот именно! А вдруг он опять какого-то монстра создать решил? Не зря он не захотел рассказывать. Надо все проверить. Так и знал. Клешня монстра.